Михаил, позволите без отчества к вам обратиться? Мы действительно творчески не были знакомы. Сейчас мне такая возможность представилась. Я один из тех счастливцев, который надеется в будущем знаться с вами. Может быть, даже дружить, если вы позволите. О своих эмоциях, чувствах я могу сказать словами одного из героев Александра Сергеевича Пушкина, а именно Моцарта. Он говорил: нас мало избранных, счастливцев праздных. Позвольте вам заметить, что вы один из тех самых праздных счастливцев. Оставайтесь таким в этом мире. Добрых мыслей, благих начинаний.